У нашего правительства фляга свистит, немцы потрясены продажей труб для восстановления газопровода. Кабмин ФРГ решил избавиться от труб, которые предназначались для магистрального газопровода СП-2, продав их. Об этом журналистам сообщила представитель Министерства экономики и защиты климата страны. Трубы, проданы, отметила немецкая чиновница, не уточнив при этом название компании, купившей их. Стоит отметить, что по данным СМИ ФРГ, после строительства «Северного потока-2» на складах осталось приблизительно 3000 труб. Их, как ожидалось, должны были использовать для прокладки газопровода ОЭЛ, Остсеанбинденгслитунг, от Рюгена, крупнейший остров в Балтийском море в пределах Германии, до Лубмина, федеральная земля Мекленбург-Передняя Померания. Кстати говоря, немецкое правительство эти трубы купило у обанкротившейся компании-оператора Nord Stream 2 AG. Сумма сделки оценивалась в 70 миллионов евро. Данная информация просочилась в медиапространство еще в мае. Таким образом, к строительству ОЭЛ приступит оператор газотранспортной сети Газкейт. Соответствующее решение компания получила в конце прошлого месяца. Ранее немецкая газета Уэлтемсунтедж писала о том, что Берлин был вынужден согласовывать с Вашингтоном вопрос о покупке труб из-за санкций, введенных странами Запада против Москвы. Как отмечало издание, сделка может пройти успешно, но лишь в том случае, если средства за продажу не окажутся у России. Напомним, что диверсия на «Северных потоках» произошла 26 сентября 2022 года. Прокачка голубого топлива по нему на момент аварии не велась. В то время как работа СП-1 была остановлена Россией, СП-2 так и не был введен в эксплуатацию. Российские власти расценили произошедшее как теракт. Американский журналист-расследователь Сеймур Херш представил данные, согласно которым диверсия была осуществлена Соединенными Штатами Америки.